Всем привет, друзья! И перед началом ролика самая главная новость от Соловьева. Ну а после того, как Соловьев рассказал все важные новости Российской Федерации, начнем о важном. Путин отчитался об экономике Российской Федерации. Мы и хотели бы, чтобы было лучше. Спад-то он есть, но ситуация действительно лучше, чем во многих других странах по целому ряду составляющих. По той же инфляции я говорил об этом. У нас вот 12 с небольшим, 12,2, 12,3 будет по году. И что такое 12%? Вот белорусские пропагандисты заявляют, что при 12% инфляции в Европе детям есть нечего. Школьные обеды становятся непозволительной роскошью для сотен тысяч британских семей. В условиях кризиса стоимости жизни все больше родителей вынуждены экономить на еде для детей. Инфляция в октябре превысила 11%, что является 40-летним максимумом. То есть по логике лукашенковских пропагандистов в путинской России начнется голод. Или это только к европейским странам относится? История одного оккупанта из Купянска. Ситуация такая. Он сначала демонтировал украинский флаг из жилого дома, потом бежал поближе к рашистам, а после его мобилизовали и отправили на войну, где он там и остался. Сегодня молодежный совет собрался, чтобы снять символы преступной фашистской власти украинской. Естественно, мы же не вандалы, мы будем полностью менять на наши российские символы. Борис Джонсон заявил: «Мне все равно, как часто мне придется это повторять. Война в Украине может закончиться только поражением Путина. Российские силы должны быть отброшены к границе 24 февраля. Ни Владимир Зеленский, ни украинский народ не могут смириться с другим исходом после пережитого варварства. Никакой сделки территории в обмен на мир не может быть, даже если бы Путин предлагал ее и даже если бы ему можно было доверять. А ему доверять нельзя». Так начинается полное гнева и неприятие договорников колонка экс-премьера Великобритании Бориса Джонсона. В одном небольшом тексте высказал все. Александра Матвейчук на вручении Нобелевской премии заявила: «Мы должны привлечь Путина и Лукашенко к ответственности». Ми маємо створити міжнародний трибунал та притягнути Путіна, Лукашенка та інших воєнних злочинців до відповідальності. В Украине погиб еще один белорусский доброволец. Погиб он под Бахмутом. Это герои. Это люди, которые, осознавая ситуацию, пошли отдавать жизнь за свободу Украины и за будущее Беларуси. Это герои. Павел Павлович Латушко заявил о том, что Чехия может признать ГУБОПИК лукашенковского Бундестага и КГБ террористическими организациями, и все предпосылки для этого есть. И покаянные видео, и пытки, и издевательства над белорусским народом. Все это у них за норму. Поэтому, когда их признают террористическими организациями, все те, кто работают в этих структурах, рано или поздно окажутся на скамье подсудимых. Лукашенко заявил, что Запад в 2020 году планировал захватить Беларусь, а после напасть на Российскую Федерацию. А мы точно знаем, в ближайшее время я Путину сказал, мы обнародуем эти факты. Как они должны были после 2020 года мятежа в Беларуси, если сложится ситуация и выйдут на границу Смоленской области с НАТО войсками, захватят у нас власть, начать войну против России с Донбасса. Также он оскорбил Меркель, сказав о том, что она пытается быть в тренде. Меркель, я тоже этого не ожидал. Президент России об этом сказал. Он не ожидал такого выпада от Ангелы Меркель. Она поступила мелко, мерзко. Она хочет быть в тренде. Кто такой Лукашенко, чтобы на Меркель гавкать? Дело в том, что Меркель — это политик высшего ранга. Да, она много юлила, крутила и не всегда против Лукашенко вводила те санкции, которые просил белорусский народ. Но нужно признать, что Меркель — это серьезнейший политик, в отличие от Лукашенко. Это Лукашенко может языком лязгать, неважно что.
Там немного другая ситуация. Марокко, первая из африканских стран, решила оказать открытую военную помощь Украине, пообещав поставить запчасти для танков Т-72. Сами танки этого типа были в свое время закуплены в Беларуси. Во всех голосованиях ООН Марокко всегда выступала за территориальную целостность Украины. И я уже делал ролик о том, как Лукашенко продает в третьи страны вооружение. И иногда нелегально. В Беларуси появился первый случай, когда повестка пришла школьнику. 16-летнему школьнику, которого я, в общем-то, знаю. Я, к сожалению, не могу показать повестку и доказательства, но они у меня есть. Единственное, что непонятно, что они от него хотят. 16 лет парню, ему прислали повестку. Скорее всего, они таким образом делают статистику. Как можно больше людей отметить, а потом отрапортовать Лукашенко. Та же самая Россия, та же самая система. Когда дело до дела придет, будет как и с декретом номер 3. Отправляют всем повестки, отправляют всем жировки, а потом в судах будут разбираться. Хотя если что-то начнется серьезное, суда уже, я думаю, не будет. В Беларусь прибыл очередной эшелон с военной техникой Российской Федерации. В Беларусь прибыло более 15 бензовозов, не менее 5 КАМАЗов, 3 Урала и БТР-80А, 3 грузовых вагона с сопровождением. Кто читал внимательно киберсливы белорусских киберпартизан, там четко говорится цели Российской Федерации. Устроить военную базу на территории Республики Беларусь за счет белорусского народа. Заставив сделать это Лукашенко. Этим они очень плотно занимаются. Российские базы на территории Беларуси за белорусские деньги. А Лукашенко берет кредиты и тратит их на свои резиденции, самолеты, вертолеты и собственную охрану. Вот такая вот она, Беларусь. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх и оставайтесь с нами. Помните о политических заключенных, это важно. Живи Беларусь! Слава Украине! Пока! А 10 снежня мне хочется паўтарыць для ўсіх. Не бойцеся. Гэта тое, што сказаў у 80-е папа Ян Павел II, калі прыехаў у камуністычную Польшу. Больш ён нічога тады не сказаў, але хапіла. Я веру, бо ведаю. Пасля зімы наступае вясна. Я цытавала Алеся Беляцкага. І завершу выступ воклічамі ягонай душы. Свабоду беларускаму народу. Свабоду вясне. Жыве Беларусь!